Я вам покажу, что с ним было два месяца тому. Их не плывало, и два месяца, да? Совсем не плывало. От одной самой любимой моей девочки достались мне такие цветы. При том, что она не очень сильно за ними ухаживала, у нее даже зацвел рождественник Шумбергира и зацвела орхидея. Чтобы вы поняли, насколько она сухая, я вам вот покажу, какие у нее листики сморщенные. Но она говорит, что она не поливала их месяца два. Вот если вы их будете заливать, тогда да, они могут пропасть. А если вот не поливать их, то они сморщат немножечко листья и корни, но даже зацветут. То есть им создали стрессовую ситуацию. Вадик, ты такой мог вообще подумать, что такое возможно? Два месяца не ну, поливали. Все так поливаем, особенно те, которые давно не пили. Они ели, они пыли. Посмотрите, сколько они воды выпьют. Вот с такими... В природі очень багато чудес. навіть заквітло. За І все ми провели до ладу пересадили цю пам'ятаєте? Ось вона яка. Ось І ноліна. А головне, звичайно, це орхідеї. Ось вони. Найкапризніші в світі рослини. Орхідеї.